Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия Лайв». С вами Ирина Ефимова. Частичная мобилизация коснулась очень многих. Казалось бы, тебе не пришла повестка, и не нужно идти в военкомат, но от этого вопросов меньше не становится. При этом большое количество вопросов появляется у предпринимателей. Как оформить бронь на сотрудника, какие категории попадают под бронирование, какие не попадают. Да, и что делать самому бизнесмену, если ему пришла повестка. Ответы на эти и не только на эти вопросы мы сегодня получим от первого заместителя министра предпринимательства, развития туризма и торговли Республики Саха-Якутия Максима Прокопьева. Добрый вечер, Максим Михайлович. Добрый вечер, Ирина. Ну, давайте поговорим о том, как сегодня организована работа с предпринимателями. Наверняка люди стали волноваться, пришлось принимать какие-то срочные меры. Как силы распределили, что происходит сейчас? Ну да, действительно, как только было принято решение о частичной мобилизации, как и для многих граждан, для предпринимателей это тоже было, так сказать, Сюрпризом. Ну да, неожиданным решением для дальнейших действий. Ряд предпринимателей, ну, практически все не понимали, как быть. Вот как вы только что озвучили по тем вопросам, да, возникали не только в головах, но они и озвучивались, и ставились перед нами. И, соответственно, с первых дней вот, работы мы на базе Центра «Мой бизнес» сначала открыли свою горячую линию по вопросам и ответам для предпринимателей. Да. На портале разместили информацию. Соответственно, ее введем в текущем режиме. Ну, вот единственное, что горячая линия у нас теперь интегрировалась на большую горячую линию по мобилизации по номеру 122, и по которому в том числе можно получить вопросы, касающиеся ведения предпринимательской деятельности в условиях частичной мобилизации. А я хочу напомнить зрителям, что мы работаем в прямом эфире, и задать вопрос можно, позвонив в студию по номеру 8 41 12 42 14 39, или отправить нам текстовое сообщение в Телеграм на номер 8 914 235 0502. Вот вы заговорили про эту горячую линию, да, то есть она была ковидная сначала, потом теперь она для общих вообще в целом вопросов. Вот сколько она обращений фиксирует, то есть вам передаются, получается, сообщения, которые по вашим вопросам, да? Да, ну, сначала она была ковидная, потом она была санкционная, а сейчас она вот по вопросам частичной мобилизации, да, совершенно верно. Ну, мы полностью вот на данную секунду не ведем полную статистику, сколько вопросов поступило, потому что, ну, она интегрировалась в большую, вот 122. Но на тот момент, да, на тот момент, когда наша горячая линия работала, мы фиксировали порядка 50 обращений. Ну, вопросы, конечно же, они повторялись, и мы вот сформировали такой ответ по часто задаваемым вопросам, в том числе разместили его на нашем портале по малому и среднему предпринимательству, где, ну, основные вопросы, конечно, касаются, как мне быть, если я мобилизован. Вот в таком ключе. Что будет с бизнесом, и там уже идут уже такие профильные вопросы, частные вопросы частного характера. Вот это ИП или ООО, или самозанятый, вот в таком ключе вопросы. А есть какая-то разница? Ну вообще вот что делать, давайте начнем вот с этого самого частого вопроса, что делать, если вот у меня бизнес и я получил повестку? Это зависит от того, там, ИП у меня, ООО или... Да, действительно, ну, вот федеральное законодательство по военное федеральное законодательство по военнообязанным, к сожалению, не предусматривает, ну, вернее, конкретно гласит о том, что военнослужащий не может заниматься предпринимательской деятельностью. Соответственно, вчерашнему, сегодняшнему предпринимателю перед тем, как заступить на службу в ряды вооруженных сил Российской Федерации, необходимо либо приостановить полностью свою деятельность предпринимательскую, либо переоформить ее на доверенных лиц, ну, либо, так сказать, продать свой бизнес путем, ну, соответственно, это все равно переоформление на третьих лиц своего бизнеса. А если вот вопрос в Телеграм пришел, да, смотрите,
брата мобилизовали, он не успел рассчитаться с долгами. Будет ли в отношении него проводиться процедура банкротства? Нет, в настоящий момент, ну, видимо, долги перед третьими лицами, да, соответственно, либо перед заказчиками, да, соответственно, в данном процедуре арбитражное производство в отношении данного предпринимателя, который в настоящий момент служит в рядах вооруженных сил Российской Федерации, арбитражное производство не будет применяться. Это предусмотрено законодательством Российской Федерации, соответственно, арбитражные суды не будут выносить решений по тем или иным вот, долговым обязательствам человека, который в настоящий момент находится на военной службе. А с кредитами и налогами также дела обстоят? Вот здесь немножко по-другому, так как вот по кредитам вот у банков, да, например, либо вот у нашего фонда развития предпринимательства, у банков для предпринимателя нужно будет в любом случае написать заявление о предоставлении так называемых кредитных каникул. Но при этом отмечу, что сейчас есть законопроект федеральный, да, который в том числе предусматривает в отношении кредитов для юридических лиц. Вот недавно, на прошлой неделе было принято Госдумой закон, внесены изменения, когда для гражданина, который, ну, гражданские кредиты, да, ипотечные кредиты там, и так дальше, соответственно, по ним для гражданина предусматривается приостановка начислений там, и так дальше, не увеличение, отсрочка, да, в период его службы. Такой аналогичный проект федерального закона тоже внесен в Государственную Думу, разработан вот на комитете соответствующем экономическом. И я думаю, я очень сильно надеюсь, что он будет принят в отношении юридических лиц. Это вот обязательства ООО, там, СХПК, там, вот такого рода для кооперативов. Они все-таки юридические лица, не индивидуальные предприниматели и не граждане. Соответственно, вот для них, к сожалению, пока не распространяется закон. Что касается налогов, по налогам здесь все-таки нужно будет предпринимателю, как и любому гражданину, заплатить налоги посредством личного кабинета налоговой службы, либо за данного гражданина могут это осуществить его родственники, либо доверенные лица. Вот, соответственно, налоговые обязательства, они все равно остаются, но по ряду налогов могут быть применены отсрочки платежа. То есть перенесен срок оплаты данного налога, либо предоставление отчетности по данным налогам. Ну вот вы говорите доверенные лица, то есть человеку нужно оформить, получается, нотариально документы, да, на право подписи там, на родственников, на кого-то, Да. партнера по бизнесу, Да, который конечно. там остается. Это облегчает задачу, да? Это нужно сделать. Это первый шаг, который все-таки нужно. Первый шаг — это все-таки выбрать того человека, на которого будет переоформлено, переоформлен бизнес, да? Если это индивидуальный предприниматель, либо ООО, учредительство в ООО. Соответственно, нужно в первую очередь оформить генеральную доверенность на доверенных лиц. В настоящий момент Нотариальная палата Российской Федерации, так же как и наша Нотариальная палата Республики Саха-Якутия, приняла соответствующие действия. Ну, в уставах они внесли изменения, решения, соответственно, вышли. Они не взимают оплату за услуги по выдаче генеральной доверенности или доверенности. Гражданину достаточно заплатить только государственную пошлину на доверенность, либо на генеральную доверенность. Ну, это, соответственно, 200 и 500 рублей. Вы сами вот упомянули в начале разговора про 76-й федеральный закон, 10-я статья которого запрещает военнослужащим заниматься предпринимательской деятельностью. А если вот человек не успел закрыть там свое ИП, да, и получил повестку, уже уехал, вот что является для ФНС и других органов подтверждением того, что он свою деятельность приостановил? То есть вот это вот повестка, то, что вот он отбыл служить, да, это является достаточно? Да, конечно, это является достаточным основанием. Эту соответствующие документы, конечно, разные случаи бывают. Возможно, человек не успел, да, в том числе вот подать в адрес налоговой службы соответствующее заявление.
это заявление могут подать его близкие родственники или доверенное лицо, опять же, в налоговую службу, приложив соответствующие документы, которые получат от гражданина в период его несения службы в рядах вооруженных сил Российской Федерации. Но пока мы с вами говорили только вот, о самом предпринимателе, допустим, это индивидуальный предприниматель или самозанятый, да, человек. А если это индивидуальный предприниматель или ООО, но у тебя работают сотрудники, да, и сотрудник получил повестку, что тогда делать? Ну, здесь, опять же, обязанность, да, работодателя. В данном случае вот предприниматель рассматривается как работодатель. Работодатель, соответственно, с федеральным законом номер 31 о ведении воинского учета, да, обязан предоставлять сведения о своих сотрудниках, в том числе по ведению воинского учета. То есть, если ваш сотрудник, изменился его статус, там, дети родились, там, либо, не дай бог, у него здоровье, да, хуже стало, инвалидность оформлена. Соответственно, эта работа должна продолжаться, как и в мирное время, так и вот сейчас в период мобилизации. Да? И, соответственно, работодатель в первую очередь он может, обязан приостановить трудовой договор с данным гражданином, но для того, чтобы сохранить это место за ним в период его службы в рядах вооруженных сил Российской Федерации. Когда он вернется, соответственно, предоставить ему на тех же условиях трудовой контракт. У него, грубо говоря, замораживается, если простым языком. Соответственно, по возвращению, чтобы обеспечить гражданину сохранение его трудового места за ним, должен провести соответствующие действия. А могут ли предпринимателю вручить повестки для сотрудников? Да, предпринимателю повестки для сотрудников могут, так же, как и, опять же, вот вернусь, как и любому работодателю. В данном случае предприниматель все равно равно организация. Соответственно, вот 31-й федеральный закон гласит о том, что работодатель обязан взять повестку за сотрудника и провести соответствующие действия, указанные в той же повестке и федеральным законом предусмотрены. А если мы говорим о броне, так называемой, да, как вот эту бронь на сотрудников оформить? Да кому положено, кому не положено, куда обращаться за оформлением? Здесь по бронированию в первую очередь все-таки бронируются предприятия и организации, которые осуществляют жизнедеятельность, да, в области жизнедеятельности. То есть не все категории и отрасли подпадают под бронирование. Соответственно, здесь нужно в первую очередь предпринимателю провести работу с мобилизационным сотрудником органа местного самоуправления, в котором он находится, да, будь то город Якутск или деревня. Соответственно, нужно провести работу на районном уровне, на органах муниципалитета, при этом понимая то, что, грубо говоря, если ты занимаешься предпринимательской деятельностью в области, не сильно касающейся жизнедеятельности, допустим, разные услуги предоставляешь, да, которые в ежедневном формате или в условиях военного времени не будут востребованы. Здесь нужно в первую очередь понимать это, только затем обращаться к мобилизационному сотруднику, получить у него те или иные коды, АКВЭД он сам знает, предприниматель, и коды профессии и должности, затем уже обратиться в районную или городскую, да, комиссию, призывную комиссию, для того, чтобы, приложив соответствующие документы, они, в принципе, в доступе, тоже в любом, в юридическом формате кадровики это знают, и оформив эти документы соответствующие, подать ее в данную комиссию, для того, чтобы комиссия рассмотрела и приняла решение, что данный предприниматель, например, занимающийся хлебопечением, да, например, подпадает под критерии, и комиссия принимает решение, чтобы его включить в перечень организаций, подпадающих под бронирование. То есть это решается отдельная комиссия специальная? Да, конечно, это отдельная комиссия решает. Но туда могут попасть ведь, не только айтишники, связисты, там, и, так же, как вы говорите, там, пекарня, если она одна в районе, да? Конечно.
если это какое-то... Или предприятия, допустим, осуществляющие поставку тепла. Ну, допустим, котельные не только в государственном секторе, в государственном унитарном предприятии работают, но есть и частные котельные в тех же отдельно взятых населенных пунктах, которые обеспечивают либо водой, да, например. Соответственно, для этих предприятий, которые заняты в сфере обеспечения жизнедеятельности населения, на наш взгляд, все-таки они должны попасть, их сотрудники должны попасть под бронирование. Вот к нам пришел тоже вопрос в Телеграм. Не знаю, насколько он по вашей части. Здравствуйте, у нас двойня, и мы с мужем оба в декрете. Могут ли дать отсрочку мужу, если он по уходу за здоровым ребенком? Не знаю. Ну, да, к сожалению, все-таки немножко в другой плоскости вопрос. Я не смогу на него. Это не по предпринимательству. Хорошо. Как делать, что делать тем, у кого работа связана с командировками? Ну, были вот в настоящий момент разного рода информация проходила, да, в самом начале, после объявления частичной мобилизации, о том, что нельзя покидать населенные пункты и так дальше, да. Но сейчас разъяснения, они предусмотрены. В связи с объявлением частичной мобилизации перемещение, свобода перемещения граждан как между субъектами, так и внутри страны она не воспрещается. Это в случае мобилизации, это федеральным законом по мобилизации предусмотрено, а в частичной мобилизации это в настоящий момент не затрагивает свободу перемещения. То есть в командировке можно спокойно можно ездить и как по региону, так и за его пределами? Ну, конечно, это особенно касается дальнобойщиков, я так понимаю, да, предпринимателей наших, либо предприятия, которые осуществляют закуп той или иной продукции для того, чтобы поехать у заказчика, получить ее. Вот в таком ключе, да, предприниматели все-таки могут свободно перемещаться по стране нашей. А может быть, у вас есть какие-то данные, сколько человек из числа мобилизованных являются предпринимателями? Нет, к сожалению, таких данных у нас нету. Мы все-таки учет не ведем, сколько человек мобилизовано. Но исходя из тех вопросов, которые поступают от предпринимателей, обращаются. Но это не полная картина, конечно же, да, сколько человек предпринимателей все-таки выехало. И я думаю, такие данные сложно будет предоставить. Ну, наверное, просто поскольку это затронуло практически все категории населения, да, что и как предприниматели какую часть составляют, в общем, и в той же мере, как и всех остальных, это их затронуло, наверное, так. Ну да, конечно. А при мобилизации военкоматы имеют право на конфискацию, не на конфискацию, на временную в пользование автомобили. Изъятие временного пользования. Да. Да, это... Вот как это происходит и как быть в том случае, если автомобиль в лизинге, допустим, или в кредите? Ну, здесь, опять же, это федеральный закон в условиях мобилизации во военное времени. Действительно, в данном случае при объявлении полной мобилизации по стране в целях решения поставленных мобилизационных задач органы того же военкомата либо вооруженных сил Российской Федерации имеют право на изъятие в пользовании транспортных средств, в том числе там отдельные категории, там прям даже указаны, да, автобусы, грузовики, там, джипы. Соответственно, при наступлении соответствующего времени это будет возможно, но в условиях частичной мобилизации сейчас это не предусматривается. Ну, поскольку частичная мобилизация. Да, это частичная мобилизация. А вот еще один вопрос от зрителя. Если есть обязанность составлять рабочие места за мобилизованными, то как отчитываться работодателю перед ФНС и пенсионным фондом за тех, кого мобилизовали? Ну да, вот я вначале говорил, что работодатель, предприниматель, являясь работодателем, обязан сохранить рабочее место, должность, да, за гражданином, который убыл в ряды вооруженных сил Российской Федерации. Отчетность все равно она составляется, но в период, допустим, отсутствия данного гражданина предприниматель вправе принять на эту должность иного сотрудника,
и, соответственно, осуществлять оплату труда для вот, временно принятого сотрудника. Соответственно, такие соответствующие отчисления именно вновь принятому сотруднику. Так как сотрудник уже выбыл, заработная плата, он уже будет находиться в рядах вооруженных сил, и заключив соответствующий контракт, он не будет наемным сотрудником предпринимателя. И он на самом деле замораживает, приостанавливает действие трудового договора и, соответственно, не осуществляет оплату труда, и, соответственно, не платит налоги, за ФОД, да, данному сотруднику, за заработную плату, ни отчисления в негосударственные, внебюджетные фонды. Ну, вот тот же пенсионный фонд, ТФОМС и соцстрах. Мгм. А как быть сотруднику, если вот он получил повестку, предприниматель его уволил, расторг срочный трудовой договор, а человек считает, что права его нарушены. Куда ему конечно, тогда? да. Это Такие случаи бывают. Да, это, это очень плохое поведение со стороны работодателя, предпринимателя, да? Так как получение гражданином повестки не является основанием для его увольнения. Основанием является то, что есть отдельный корешок этой повестки, который предоставляется работодателю. Соответственно, предприниматель, получив этот корешок, не должен его увольнять. А если такая ситуация все-таки возникла, я рекомендую данному сотруднику, гражданину, по возвращении обратиться все-таки в трудовую инспекцию для восстановления своих трудовых прав. Или это могут сделать, может быть, родственники, доверенные лица, на которых он оставил? Да, конечно. Это тоже возможно. Подать заявление в трудовую инспекцию, например, на мужа, либо на сына, то, что неправомерно работодатель, неважно, предприниматель или организация, осуществил увольнение данного сотрудника. Это в плоскости трудовой инспекции. Давайте поговорим про невыполнение или срыв сроков. Это влечет включение юрлица в реестр недобросовестных поставщиков. Вот как тогда быть? Гражданский кодекс, это вопрос, скорее всего, в плоскости выполнения государственных контрактов или каких-то других контрактов, да? Обязательств, да. Если в связи с мобилизацией получилось так, что не смогли выполнить свои обязательства в срок, взятые. Нужно это рассматривать в рамках госконтрактов как форс-мажор. Соответственно, проводить работу со своим заказчиком, будь то это какое-то предприятие, да, либо это государственное учреждение, нужно с заказчиком проводить работу о переносе сроков, существенных условий данного государственного контракта или простого контракта на выполнение тех или иных работ. И подробнее еще про бронирование, да, какие еще службы, какие предприниматели из каких областей, предприятия из каких областей, да, могут попасть в список тем, кому имеется. Да, это жизнеобеспечивающие отрасли все-таки, да. Допустим, та же торговля, да, которую мы ведем, Министерство предпринимательства, торговли и туризма, да. Например, в сфере торговли в том числе является обеспечивающей жизнедеятельность отраслью. Соответственно, мы, Министерство предпринимательства, принимаем заявления от тех организаций, которые обеспечивают продовольственную безопасность республики, населения республики. Такие заявления уже в наш адрес поступают, и мы соответствующую работу проводим, составляем перечни, утверждаем их своим приказом. Этот перечень, он живой, не говорит то, что он, если сегодня состоит из 16 пунктов, завтра будет уменьшен. Но наоборот, мы увеличиваем его количество, так как с районов только начинает поступать соответствующие заявления со стороны предпринимательского сообщества.
И я рекомендую другим предпринимателям, занятым в сферах, допустим, ну, других отраслях промышленности, ЖКХ, да, обеспечивающих таких жизнедеятельность отраслях, обращаться тоже в отраслевые органы исполнительной власти с соответствующими заявлениями. И вот очень хорошо в этом направлении работу проводит Минпромторг Российской Федерации. Он уже довел ряд своих писем в адрес субъектов Российской Федерации, объекты, обеспечивающие жизнедеятельность в области бесперебойного функционирования промышленного сектора, производственного сектора, как пищевого, так и необходимого для обеспечения жизнедеятельности населения, они подлежат бронированию. Соответствующая работа тоже в нашей республике проводится как Министерством промышленности, так и другими органами исполнительной власти. Ну, какие-нибудь строительные фирмы или компании, которые занимаются ремонтом дорог, они могут попасть в такой Да, перечень? конечно. Те, в особенности, наверное, вот те предприятия, которые заняты на выполнение тех или иных государственных заказов в рамках там национальных проектов, да. Ну, конечно, здесь тоже нужно понимать, и вот орган исполнительной власти, который будет принимать решения, он все равно будет смотреть. Например, если маленькое предприятие, которое осуществляет, допустим, строительство маленьких объектов, например, да, или частных объектов, соответственно, какие-то критерии, они устанавливаются внутри отрасли. А вот в сфере ЖКХ тоже, наверное, тоже есть критерии соответствующие, допустим, в той же строительстве там, высотных зданий там, и так дальше, допуски, лицензии, эти все берутся в расчет, и, соответственно, не 100% всего сектора, отрасли, оно будет забронировано. А что касается, например, частных медицинских учреждений, ведь много же таких клиник и так далее, тоже могут они, Да, кто-то из них на бронь рассчитывать? да, здесь тоже Министерство здравоохранения республики тоже работает в этом направлении. Вот, с коллегами тоже общались. Они негосударственный сектор здравоохранения тоже знают, видят его. И, соответственно, соответствующую работу проводят. Но вот прямо сейчас сказать, что те или иные критерии в области медицины подпадают, там же много, там стоматология, частные клиники, специализированные клиники. Или профосмотр. Или профосмотр. Или есть предприниматели, имеющие медицинскую лицензию, но при этом осуществляющие там, услуги того же макияжа, например. Да? Косметология. Косметология. Соответственно, здесь все-таки нужно обращаться с профильным органом, в частности, вот в данном случае это Министерство здравоохранения. А если говорить о сохранении рабочих мест, да, скажем, получил человек повестку, ушел служить, за ним сохраняется рабочее место, допустим, предприниматель добросовестный, а потом, за время, пока человек служил, там что-то произошло, предприятие закрылось. Такое, конечно, может быть. Да, это случай удручающий, конечно, но в настоящий момент конкретно... Нет, понятно, что прецедентов еще не было, но Да. теоретически что в таком случае человеку делать? Сложный вопрос, конечно, да, хороший вопрос. Здесь нужно, наверное, все-таки смотреть по ситуации. Во-первых, когда человек закончит службу в рядах вооруженных сил, вернется, и там уже, допустим, нету этого предприятия, да, оно банкротилось или закрылось в полном объеме. Ликвидировалось. Здесь, наверное, надо будет в частном порядке опять же обращаться. Допустим, возможно, уже сначала с этим гражданином, на которого вы ранее работали, работодателю, если получив, либо не получив соответствующее разъяснение, уже прорабатывать вопросы обеспечения занятости уже со службами занятости. И также, наверное, в отдельном порядке придется решать такие случаи, если человек в другом состоянии здоровья вернулся. Конечно, да. Да, здесь я тоже получил там какую-то травму, после которой не может осуществлять ту деятельность, которую осуществлял Да. до этого. Это нужно рассматривать, опять же, садиться с тем же работодателем и искать варианты решения вопроса по обеспечению данного гражданина работой, трудоустройством. Как вообще в целом
предприниматели, бизнесмены Якутии приняли вот новости эти? Ну, на самом деле, предприниматели, они вот, очень чутко и быстро реагируют. Да, вот, ряд предпринимателей уже не стоял в стороне. Они осуществляют вот, в рамках поддержки наших мужчин, молодежи, да, ну, ребят, которые уже мобилизованы, оказывают посильную помощь, не стоят в сторонке, они одни в числе первых даже уже приносили и вещи, и медикаменты, ну и финансовую помощь в адрес вот, штаба, который осуществляет поддержку мобилизованным гражданам республики в частности. Ну и я знаю ряд примеров в районах, когда вот, своих земляков, которые живут с ними в одном населенном пункте, предприниматели поддерживают. Ну и в первую очередь это касается тех работодателей, предпринимателей, если их сотрудники уезжают. Вот мне лично вот ряд, я знаю ряд предпринимателей, которые лично уже оказывали как единовременную поддержку не только гражданин, но и их семьям. Они вот берут под патронат и на самом деле сопровождают в настоящий вот момент и семьи, какие-то бытовые сложности, если испытывает семья в связи с выбытием гражданина, ну, отца семейства, да, соответственно, оказывают всю посильную помощь. Мгм. Есть еще ведь случаи, когда предприятия своих сотрудников мобилизованных снабжают, Да, помогают конечно. покупать Экипировкой даже, экипировкой, даже да. вплоть до обмундирования. Там, Да, есть такие случаи. И это на самом деле очень хорошие примеры. Я уверен, что все предприниматели, в том числе, которые нас сегодня смотрят, в рамках сегодняшнего телемоста, мы тоже об этом говорили, да, идут призывы именно со стороны предпринимательского сообщества. Такие же предприниматели сегодня тоже в рамках телемоста выступали и призывали всех предпринимателей осуществлять посильную помощь для наших ребят, мужчин, которые уже выехали и мобилизованы из нашей республики. В том числе я знаю, что в центре помощи, мобилизованным, в центре помощи тем, кто сейчас там находится, тем, кто до этого ушел добровольно, работают и в том числе и известные предприниматели, которые даже просто молча работают и не хотят даже, чтобы там как-то... Да, конечно, чтобы это не афишировалось, но они действительно проявляют свою гражданскую позицию, понимая всю важность, необходимость проведения вот специальной операции, как и частичной мобилизации, и понимая необходимость, ну, патриотический позыв, то, что и в том числе и социальный позыв, наверное, да, что наши сограждане, жители, в том числе нашей республики, да, поехали и оказывают им всю посильную помощь. Ну, действительно ведь считается, что предприниматели — это такая самая сознательная, самая неравнодушная часть общества. Вот вы с ними работаете постоянно, в постоянном контакте, можете сказать, что... Ну да, предприниматель на самом деле очень такой, вот как лакмусовая бумажка, да, они очень люди, которые сталкивались с трудностями, решали их сами, преодолевали те или иные трудности, и только путем преодоления трудностей стали успешными или вышли на стабильный уровень, да. И, соответственно, предприниматели, они очень чуткие на любое изменение, в том числе и в законодательстве, любой в политической сфере, либо каких-то высказываний, да, всегда имеют свое мнение, открыто его выражают и ну, отстаивают свою точку зрения в том числе. И указывают на самом деле тоже на изъяны или такие недоработки тех или иных решений, как на федеральном, так и на нашем республиканском, и наоборот подсказывают, дают нам пищу для размышлений, для того, чтобы мы обратили на это внимание, да, и всегда тоже, вот как мы до этого сказали, служат локомотивом в общественном сознании, очень много общественников, предпринимателей, да, и всегда вот ходят на передовой, высказываются, поддерживают те или иные решения и, соответственно, работают в этом ключе, в этом секторе, сегменте очень активно. Но, может быть, в завершение какой-то совет или какое-то пожелание у вас есть для жителей Якутии, для
Ну, наших зрителей? да, для жителей нашей республики, в том числе вот, в особенности для наших предпринимателей, я вот все-таки призываю, опять же, не стоять в стороне, понимая всю вот, ситуацию текущую, да, важность этой ситуации, оказывать всю необходимую поддержку для тех же военных комиссариатов. Ну и самое главное, это оказывать поддержку нашим ребятам, которые уже мобилизованы, не стоять в стороне, тоже осуществлять эту работу. Ну и в целом вести свою деятельность, не унывая, не, там, как сказать, не нужно терять надежду. Я уверен, что у нас мы победим в этой специальной операции. Соответственно, наша жизнь вернется в стабильный ключ, и наши предприниматели в том числе будут осуществлять и работать во благо развития нашей республики в будущем. Ну что ж, спасибо вам, Максим Михайлович, за беседу. Я думаю, что наверняка ваши ответы были для зрителей полезными. Желаю успехов вам в вашей работе и, конечно, всем предпринимателям. Это была программа «Якутия Лайф». Меня зовут Ирина Ефимова. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия.